Симка, да где этот кот? Мы его уже полчаса ищем. Не знаю, Нолик, он по этой дорожке бежал. Хотя, погоди-ка, он там что-то бежал и говорил. А тем временем... Чем бы ты... Представляешь, что они со мной делали? Кошка-муся, хозяин же купил новую машину. Поехали на ней. Покажи-ка мне ее. Симба. Но ты просто гений. Поехали скорее в милицию, расскажем о них. Никого не хотел обижать.